Вечер был, как и все предыдущие. Шло какое-то вновь кино. Я сидел с бокалом вина и, скучая, смотрел в окно. За окном шел холодный дождь, и пейзаж этот душу рвал. И сам даже не заметил, как под капель стук задремал. И сам даже не заметил, как под капель стук задремал. Вдруг послышался робкий стук в дверь. Я обулся, тапками шоркая, из кресла поднялся с мыслями, кого принесла там нелегкая, и побрел не спеша на стук, недовольство гася свое лениво дверь. Отворив, на пороге увидел ее, лениво дверь. Отворив, на пороге увидел ее. Адрес она назвала, но это был адрес не мой. Я молча глазами хлопал, будто был глухонемой. Видимо, я ошиблась, с подружками я разминулась. Потом она села в авто, еще раз глянув, улыбнулась. И, вдавив педаль газа в пол, в тот же миг она укатила. Меня же всего передернула, будто водой окатила. Меня же всего передернула, будто водой окатила. В эту ночь не мог я уснуть, пред глазами стояла улыбка. Все пытался себя убедить, что это была лишь ошибка. Та девчонка всего лишь ошиблась в этом мире с его соцсетями. Ошиблась не домом, не улицей, ошиблась десятилетиями. Ошиблась не домом, не улицей, ошиблась десятилетиями. В эту ночь не мог я уснуть, пред глазами стояла улыбка. Все пытался себя убедить, что это была лишь ошибка. Та девчонка всего лишь ошиблась в этом мире с его соцсетями. Ошиблась не домом, не улицей, ошиблась десятилетиями.